Так, набрать кредитов, не отдать деньги, а потом уйти от ответственности? Очень просто. Нужно договориться с исполнительной службой. Тем более, что здесь ятки берут с двух сторон. И от должников, чтобы дело отложили. И отзыскатели, чтобы дело наоборот ускорили. Выдача доведу к такому характеру очевидно является превышением службовых полномочий, у СИП и не немало ее выдавать. Журналисты секретных материалов раскрыли заговор между госисполнителями, взыскателями и должниками. Детали смотрите в нашем сюжете. Государственная исполнительная служба призвана выбивать деньги у должников в пользу государства или частного взыскателя. Но как на самом деле работает эта служба в Украине? В первую очередь это знают должники. Если есть связи, легко можно уйти от ответственности. Кроме того, исполнительная служба работает и в другую сторону. Если взыскатель хочет, чтобы его деньги поскорее изъяли у должника, также обязан заплатить взятку. Подтверждение этих слов большое количество уголовных дел в разных городах Украины. Иногда исполнители безосновательно закрывают глаза на долги в сотни тысяч гривен, как, например, в Харьковской области. В другом случае на Волыне исполнители придумали еще один способ заработать. Занизили цену конфиската и за бесценок его продали. Это только те случаи злоупотребления служебным положением, которые стали достоянием общественности. Ведь у исполнительной службы есть множество вариантов, как заработать. Доказать вину чиновника практически нереально. Но журналисты СМ раскроют одну из этих схем. Во Львове благодаря подделке документов исполнителями системный должник ушел от ответственности. Новенький Land Rover. Машина арестована. Исполнительной службой должна находиться на штрафплощадке. Но вместо этого на ней спокойно разъезжает должник. Как? Да очень просто. Мужчина пошел в исполнительную службу другого района и купил справку, подтверждающую, что его автомобиль не в аресте. Все, кому он должен денег, в шоке. И таких людей немало. По рішенню суду на мою користь, мало бути сплачено заборгованість, яка виникла в результаті невиконання зобов'язань переді мною громадянина на прізвище контракт в рамках виконання про стягнення заборгованостей. Виконавець наклав штраф, э, перепрошую, арешт на все майно. По закону, после суда имущество должны забрать исполнители и реализовать его через аукцион Министерства юстиции все там. Но в нашем случае автомобиль так и не нашли. Хотя в это время на нем ни от кого не прячась ездит жена должника. Я був дуже здивований, рівно як і інші стягувачі, з тої причини, що машина, яка була заарештована в рамках такого виконавчого провадження, на яку було накладено заборону відчуження, опинившись в сусідній Рівненській області і за кермом цієї машини була дружина боржника. щоб авто не отобрали, роботникам ГАІ показали вот справку. Автомобіль марки Land Rover в базу розшуку внесено помилково. Також, такий документ в лапках. был надан за очень короткий термин, буквально за один день. Конечно, вы можете подумать, что документ подделан, но как бы не так. Посмотрите, здесь печать и подпись начальника исполнительной службы Франковского района Львова. Хотя дело рассматривали исполнители другого района Лычаковского. И вот наружу всплывает целая схема. Человек задолжал деньги и не отдает. Суд выносит решение продать все, что у него есть, чтобы расплатиться с кредиторами. Тогда за дело берутся исполнители, которые обязаны отыскать должника и забрать его имущество. Чтобы не отдавать долг, мужчина находит решение. Он идет в исполнительную службу, но уже другого района и покупает справку о том, что машина ошибочно в розыске. Дело сделано. Автомобиль остается у владельцев он его с легкостью может продать или подарить. А если его остановят работники ГАИ, чудо-справка порешает все вопросы. Сначала мы пытались разыскать должника Андрея Кондрата. Он бывший депутат городского совета Львова, член постоянной комиссии коммунального имущества и собственности. Кроме того, частный предприниматель и директор Терра во Львове. В интернете о нем много информации, в основном компрометирующей. Оказывается, Андрея Кондрата внесли в черный список предпринимателей за систематические долги. Мошенник пытается получить кредит или брать в долг крупные суммы денег, якобы на производство. Полученные деньги растрачивает, долги не возвращает. Конечно, говорить на камеру сам господин Кондрат отказался и даже по телефону сразу запутался в ответе. E, чи можете ви нам розповісти, як ви отримали цю довідку? Майно не було в арешті, франківській виконавчі. E, ну але справа передавала у Личаківському відділі. То чому франківський видавав таку довідку? Я не знаю. Це питання до Франковський сполнительний службі гдії видалі ліповую справку, від от та уходять. Що вас цікавить конкретно, такси тоді його зараз його отримують. І там буде все чітко написано. Де, я думаю, коментарів не витримуємо. Мы же настаиваем, и ответ на информационный запрос нам пишут буквально на коленях. На у Франківському ВДВС не пребывали и не пробывают выкунавчие проваджения, где боржником выступали Конрад У.М. и Конрад А.П. Естественно, не состоит, ведь дело ведут исполнители другого района. Но как тогда выдали липовую справку и почему имущество признали не арестованным, объяснений тоже нет. Ведь предыдущего руководителя уже уволили. А все документы пропали. Не думали, что все вот так незадача: В том, что арестованный лендровер ровер вернули должнику. Виновата, уборщица. Есть еще вариант: документ подделали. то она и но на документе четко видим печать и подпись исполнителя, поэтому свои вопросы переадресовываем начальнику Главного управления юстиции во Львовской области. И акценты сразу меняются. Выдача довидок такого характера, очевидно, є перевышением службовых полноважений. Усіп, які б не мали її видавати. Чиновника уже уволили. Минулого тижня він был звільнений. Звільнений після долгих переховувань но просто уволить не значит наказать. И в органы прокуратуры для порушения криминальной справы за фактом. Сегодня по этому делу все деньги отданы взыскателям. Но господин Кондрат снова набрал кредитов. И ситуация с автомобилем может легко повториться. То, что есть новые задолженности, подтверждает и начальник исполнительной службы Лычаковского района. Сейчас автомобиль в розшуку, я новое но обвинять своих коллег из другого района он не спешит. Каждый видел имеет свои документы, и он их рассматривает. Но я не могу давать оценку другим отделам или подразделам служб. Судя по всему, схема, благодаря которой систематически должник за условные единицы может договориться с исполнителями и спокойно уйти от ответственности, отработана тут годами. Но избирательным госисполнителям этого оказывается мало, ведь взятки берут и от взыскателей. То есть, если хочешь быстрее вернуть свой долг, Лати исполнителю, так сказать, за ускоренную работу. Поэтому же исполнительному производству был другой участник, но уже со стороны взыскателя. Женщина убеждает: процесс затягивался, деньги возвращать должник не хотел. Де да і сполнітелі очень торопились. багато позовів було спомагательних для того, щоб ті гроші нам не, не, не повертати. Один процес, другий процес, третій процес. І от воно в загальному почалось такі вот довго довго в часі тривало та справа. І пока жінка не взяла все в свої руки, діло не двинулось з мертвої точки. Потім конічному шіті ми активізували свої рухи, ну як, і, і, і листами там і з У нас. Якщо був якийсь, якийсь момент, то юристи нам пропонували як це в законним законним шляхом іменно з юридичної сторони, як нам зробити чи спонукати суддю, щоб швидше, чи спонукати виконавчу службу. Но наші источники убеждают, прогресс в ділі активизировали именно взятки.

Что, я указал, что это я выиграла? Ну, то, я не хочу? Я не хочу, и я уже в полном виталии сказать, что никаких грошники у я не усе. С тем же вопросом обращаемся к другому фигуранту коррупционного деяния, Игорю Шурботу, начальника Лычаковского отделения исполнительной службы, который предположительно эти деньги взял. Тот удивлен. Че правда? Кому, кому за вас? Э, вам. Да не может такого быть. правда. Да, будет, конечно, неправда. Нет сомнений, что теперь об этом будут умалчивать обе стороны. Ведь и принять и дать взятку уголовное преступление. Ой, он хочет, не хочет вымазывать, если вот такие справы понимаете? Доказать чью то вину теперь невозможно. Но красноречивым остается тот факт, что дело, которое более двух лет не шло, После вмешательства женщины разрешилось за два месяца. И это только один случай из множества. Остальные такие остаются в коридорах исполнительных служб.